Итак, всем привет, с вами The Russian Play. Для того, чтобы сделать USB-вентилятор, нам понадобится трубка ПВХ, крышка от банки, электромотор с выключателем, нож, ножницы, свечка, спички, фломастер, паяльник, клеевой пистолет и USB-провод. Приступим к изготовлению. Первым делом берем пластиковую крышку и вырезаем ее вдоль края. Теперь берем фломастер и линейку и чертим линию вдоль центра, затем проводим еще одну линию, чтобы получился плюс. Далее по полсантиметра от центра на каждой из полос делаем засечки. Проводим между ними линии так, чтобы получился кружок, после чего вырезаем. Берем свечку и нагреваем центр нашей заготовки таким образом, чтобы можно было согнуть лопасти. У меня получилось сделать это так. Подгибаем лопасти как можно сильнее, но следите, чтобы их не сломать. Далее берем паяльник, наш электромоторчик и USB-провод. Тем временем, пока греется паяльник, нужно зачистить два проводка в USB-проводе. Красный и черный, иногда красный и коричневый. После того, как паяльник нагрелся, отсоединяем плюс и минус на выключателе от батареек и припаиваем USB-проводки на места плюс и минус. По желанию можете удлинить проводки двигателя. Когда мы закончили, паяльник нам больше не понадобится. Теперь берем ПВХ трубку и устанавливаем моторчик, фиксируя клеевым пистолетом. Также приклеиваем выключатель. По желанию можете замотать ПВХ-трубку скотчем или изолентой. Проверяем, работает ли у нас мотор. Далее проделываем отверстие по центру модернизированной старой крышки от банки. У меня этот вентилятор работает хорошо. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч. Пока.